Доброе утро, Москва. Сегодня 17 сентября. В течение дня в столице погода начнет постепенно портиться. Связано это с приближающимся с запада теплым атмосферным фронтом, поэтому небо затянут облака. Во второй половине дня начнется небольшой дождь, ветер юго-западный 4,9 метров в секунду. Атмосферное давление будет падать, составит 740 миллиметров ртутного столба. И в столице сегодня не выше плюс 15-17, а по области от 13 до 18 градусов. Это была погода от центра Фобос. Я Евгений Тишковец. Удачи вам!